Цирк на обклеенной афишами повозке заплеванный проведал городок, чтоб номеров столичные обноски увидеть захолустный житель мог. Опять провинциалам помешали дремать и пьянствовать, и продуваться в вист. А кто? Атлет и девочка на шаре, гимнасты, фокусник и клоун, куплетист. Под виск и рев мелкочиновной гнили не затруднится кряжистый казак, фальшивая, подбрасывая гири, продергивать баллонку через шаг. Привычно недоспавшие гимнасты раскинут по ковру рандатов сеть. Летать, перелетать равно гораздо ловкие свечкой четвертной взлететь. Силач с мускулатурой надувною костлявых дам растрогает всерьез, булаву над собой крутя пятою в разнообразие небывалых поз. На женщине-змее зажгутся блестки от факела у девочки в руке. Уедет цирк, но стук его повозки еще не скоро стихнет в городке.